Следующий, не стесняйтесь, подходите. Присаживайтесь. Что вас беспокоит? Сегодня добрый доктор позаботится о вас. Не беспокойтесь из-за фиксирующих ремней и тех криков. Ведь история медицины прекрасна. Разумеется, в те моменты, когда она не отвратительна. С чем у нас ассоциируется искусство врачевания прошлого, помимо антисанитарии и лечения пиявками? Разумеется, с токсичными и вредными веществами, вызывающими привыкание. Одно из таких веществ – халгил, растение радости, употребляемое еще шумерами в 3400 году до нашей эры. Более знакомое нам сегодня под именем опиум. Уверенности в том, что шумеры использовали халгил как обезболивающее, у нас нет, но совершенно точно они использовали его для удовольствия. Подобное вредоносное и общественно осуждаемое применение, напоминаю, что наркотики это зло, понятненько, с переменным успехом идет, думаю, по сей день. Разумеется, заметив, что помимо облегчения при болях, употребление опия вызывает серьезные побочки, его попытались запретить. Начали это еще в XI веке в Египте, где смекнули, что некоторые пациенты привыкают к этому веществу и используют его для развлечения, что приводит этих людей в жалкое состояние, а заодно, что употребление опия попадает под понятие харама. Однако использование в медицинских целях отстаивалось. Ну а медики прошлого, как вы помните из предыдущего ролика, были энтузиастами. Если опий с их точки зрения помогал от чего-то, то, вероятно, надо попробовать вылечить им еще десяток другой болячек. Как говорится, отличный план, Уолтер. Вот вам небольшой список лекарств на основе опия. И чтобы завладеть вашим вниманием, начну со средства для детей, применявшегося совершенно недавно по историческим меркам. Итак, у вашего ребенка режутся зубки и он плачет? Не беда. Сироп доктора Фарни. Вкусный, чудодейственный коктейль из спирта, морфина и хлороформа. Морфин, если что, это действующее вещество, выделенное из опия. Что можно сказать об этом лекарстве? Ну, вероятно, на зубную боль ребенок уже не жаловался. Ни на что другое, впрочем, тоже. Разумеется, лекарства, в кавычках, на основе опия делались от болей, от бессонницы и еще пары другой случайных болячек вроде кашля, а Гиппократ рекомендовал опий от женских болезней. Но если вам интересно, какое еще эффективное медицинское действие, помимо очевидного, мог иметь опий, то знайте, что он помогал от диареи. Вот так вот. Опиаты крепят. Нужно ли напоминать, что от диареи есть менее вредные средства, не осуждаемые законодательством? Но давайте перейдем к каким-то любопытным научным открытиям. Не все же нам выставлять врачей прошлого в дурном свете, они как-никак пытались лечить людей. А то, что своими методами, инструментарием и эффективностью они иногда походили на инквизицию, то издержки, наложенные эпохой. Итак, по мнению авторов Softbones, данная история одна из самых романтических в их книге, хотя на самом деле это было обманом, чтобы набрать классы, разве что вы видите нечто трогательное в кислотной среде желудка. Что ж, начать стоит с того, что в 19 веке метод, которым наш желудок превращает пищу в готовую энергию, являлся тайной для человечества. Некоторые медики верно угадали, что в процессе задействованы химические вещества, но какие конкретно они не могли сказать. Более того, существовала и альтернативная версия, согласно которой кишка и желудок измельчали пищу механическим способом до мельчайших, невидимых глазу частиц, выдирая таким образом питательные вещества. Чтобы описать процесс, заслуживающий того научной точностью,
требовалось провести эксперимент над живым человеком и посмотреть, как оно там устроено. Однако в эпоху, когда самое действенное лекарство в вашем арсенале — это ртуть, обеспечить выживание добровольца не выйдет. Помощь в разгадке пришла случайно, откуда не ждали. Хотя помощнику науки помощь потребовалась первым. Французский канадец, торговец пушниной Алексис Бидаган Дит Сент-Мартин совместно с несколькими другими гениями баловались заряженным ружьем. Что конкретно они делали, точно непонятно, но закончилось это развлечение несчастным случаем. Неожиданно, правда? Заряд попал Алексису в живот с расстояния 3 футов. Доктор Уильям Бамонт бросился на помощь к кандидату на получение премии имени Чарльза Дарвина, но ситуация осложнялась тем, что находились они в форте на озере Гурон, и доставить пациента до ближайшей крупной больницы было возможно только в остывшем виде. Доктор сделал все, что мог, но шансы на выживание раненого он оценивал как очень незначительные. Бамонт удалил из пострадавшего осколки ребра, почистил рану и сделал припарки. Так как Сен-Мартину никто не объяснил, что шансов на выживание у него немного, тот взял да выжил. Но это проще сказать. Невезучий охотник за пушниной боролся за жизнь 6 месяцев. Отчаявшийся вылечить больного Бамонт даже прописал тому рвотное, чтобы поправить баланс 4 гумор в организме. Но процесс пошел не по плану, потому что у Алексиса оставалась незатянувшаяся рана в желудке и... Ну вы поняли, вы все понимаете, да? Мне не надо это объяснять. Бамонт пытался зашить рану, но швы расходились, а рана воспалялась. Доктор был вынужден раз за разом попадать в цикл. Зашил, увидел воспаление, распал ролл и пролечил воспаление. Зашил, увидел воспаление, сделал еще один оборот. В процессе выздоровления несчастный Сен-Мартин успел заработать пневмонию, которую Бамонт лечил, кстати, кровопусканием. Намучившись, больной с доктором решили, что прожить можно и с дыркой в желудке. Главное, просто прикрывать живот после еды и не опускать руки в ближайшие часа 3. Да, неубиваемый Сен-Мартин буквально жил с дыркой в животе, что очень важно для нашей истории. Ткани срослись, да не так, как полагалось, благодаря чему у несчастного образовался хронический желудочный свищ. Вести прежний образ жизни в нынешнем состоянии торговец пушниной больше не мог. Но мог есть, минуя рот. Был ли он рад этому? Вероятно, не очень. Однако доктор Бамонт пришел ему на выручку во 2-й раз. Предложение было простым. Доктор получал подопытного, а Сен-Мартин деньги за то, что пробует еду, животом. Бамонт обматывал небольшие кусочки пищи ниткой, засовывал в Алексиса, засекал время, изымал, а затем изучал полученное. Помимо этого, любопытный доктор брал образцы желудочного сока и замерял температуру в желудке в разное время. Если доктору и пациенту случалось поругаться, что неудивительно, ведь никому не нравится, когда к нему постоянно лезут с дурацкими опытами, то Бамонт пытался определить, не влияет ли дурное настроение на пищеварительный процесс. Бывший Зверолов не вынес роли подопытного кролика и через месяц сбежал обратно в свою Канаду, но Бамонт не сдавался и таки смог уговорить его вернуться, пообещав обеспечить Сен-Мартина вместе с семьей. Результатом этого тандема стала публикация от 1833 года, в которой доктор смог доказать роль пищеварительных соков. И прежде чем мы перейдем к самому отвратительному лекарству от кашля, задам важный вопрос. Пересказывать забавные истории совершенно несложно, но я так быстро заскучаю. В случае отклика, конечно, пара-другая роликов выйдет, но долго доить книгу чумового доктора я не хочу. Если вам нравится подобный контент, попинайте меня в комментариях, и тогда я возьмусь за историю тела в средние века Легофа. Там акцент с медицины, разумеется, немного сместится, но всякой интересной кринжатины о кожаных мешках, именуемых людьми, полагаю, будет достаточно.
Итак, представьте, что вы римлянин. Вас донимает кашель, и, ища избавления от этой хвори, вы обращаетесь к уважаемому человеку, Плинию Старшему. Этот известный ученый, натуралист, сведущ и в искусстве врачевания. Как вы думаете, что он вам порекомендует? Подогретое вино с пряными травами? Нет, тогда бы я не стал заострять на этом внимание. Конечно же нет. Плиний порекомендовал бы вам заячий горошек. И нет, единственный ботаник, смотрящий это видео. Заячий горошек — это не трава, как вы подумали. Этот горошек похож на Несквик, но совсем не Несквик. Если бы я знал, делая прошлый ролик, что рецепт филатовской бабы-яги действительно встречается в роли реального рецепта, я бы придержал шутку или просто включил этот момент в блог про Плиния. Ну да ладно, живите теперь с этим и берегите свое здоровье. Всем добра.